абсолютно все в дыму все дымит все горит Итак, да, всем привет сегодня хочу показать снял видео на данный момент который я снимаю вот у нас горит дачный участок и здесь горит в принципе а туда дальше хочу подъехать и показать что там горит это у нас начинается сезон Августовский сезон и постоянно горят посадки. Горят посадки, сухая трава. Дача недостроенная, но в принципе кто-то ее уже бросил, но это уже не важно. Суть в том, что дым стоит на версту, я вам так скажу. Мне было видно дым из, из моего села даже. А здесь горит оно, наверное, уже хрен знает сколько. И никто даже в пожарку не заявил, что типа горит травал на дачах. Это да и дачники, наверное, вот эти, которые тут живут, даже не знают, что тут что-то горит, пока миссия не подъехал. выгорает гектарами а может быть знаете в стране у нашей главное аж не деньги блядь. А главное их просто спиздить а главное у нас же политики кайф как... страна похуй блять. кай горы, горы страна горы хата блять пошла, пошла разгораться. Горит против, против ветра. Ни одной машины, я вам так скажу. Один я. Абсолютно все в дыму. Все дымит, все горит, все выгорает вообще там возле того домика который с краю там вообще такой дымяр и огонь жаль квадрик не взял можно было облет сделать да посмотреть насколько масштабно масштабный пожар по сущности пожарная охрана мелитополя на такую, мне кажется, мелочь вообще не выезжает. Считаю, что это не столь важно. Я тоже так думаю, но не столь важно. Ай, горы. Ай, вот так вот правильно. Вот такими площадями. Правильно, а Горы, сарай, горы, хата. Уже все в дыму. Ты там вообще я вот смотрел. Вообще там что-то типа так страшно горело. Вот так типа. Вот как раз. Вон, видите в том месте особенно. Огонь такой раз это разошелся. Все в округе там горит, надо уже бежать, наверное, чтобы машину поставил там, вроде бы и на дороге. Чтоб ни машина не загорелась. Вот у нас вся Украина горит. Горит со страшной силой. Но ни одной пожарной, ни одной, вам серьезно говорю, ни одной вот снимаю, ни одной пожарной машины не вижу. Страна вся в дыму. И вот это, наверное, уже горит Ты не знаешь, сколько времени Это пока не жареный Не пожарку никто не будет Так, я думаю Пора заканчивать И отъезжать машиной Потому что машина там стоит за домом Чтобы машина не сгорела Всем пока Всем пока-пока и что-то бахает, слышишь? Шифер. А то шифер бахает. Шифер. Шифер? А? На даче шифер. шифер бахает. И пожарные. Ни одной пожарки нету. А, они? На а то. Спит. Спят. Или денег нету, чтобы выехать. Ага. У же стране же денег нету. Я уже поле говорила, мужу своим говорю, сделай катушки, говорю. Потому что, не дай бог, мы в том году, вот так как загорелось поле. И бегали, брали вот это вот Амброзия чечем, вот это амброзия uh -huh. Потому что сбивать надо Это страшно Все, абсолютно в дыму, все uh -huh, uh -huh. Тебе виднее больше, да, ты приближаешь uh -huh. Там, Оно давно горит Оно началось, вон, видишь, где еще дым вот uh -huh. Там вообще вот конкретно страшный uh -huh. Ты любец ну, по, по такому ветру Вот это тоже боимся да? Ну, вот я знаю. Ну короче. А ты постоянно тут ботаешься? Если что, может, на завтра могу сделать. Ну, посмотрим. Ну, так получилось, что я говорю, у меня сейчас нету, на, на на обед, на обед мне два бутыля. Ну, говорит, хорошо. А что это за птица? Да не, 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 вот там, вот там она пожара. Копчик, не копчик. Копчик.